Мы едем в поезде на большое мероприятие. Ежегодно весной на Ямале проходит праздник День оленевода. Это главный праздник коренных народов Ямало-Ненецкого автономного округа. В старину его называли Днем оленя или Днем солнца. И не зря. Обычно его проводили в то время, когда солнце поворачивает на лето. Это кочующий праздник, он переходит от одного города к другому. Сейчас его встретят в Салехарде. На Дне оленевода собираются не только представители коренных народов, но и гости со всей России приезжают. На Ямале помимо коренных ненцев, хантов, селькупов здесь проживают и коми Ижватас, что переселились сюда еще в XIX веке и давно стали местными жителями. Мы хотим встретиться с ними и узнать, как они там. На праздник оленеводов едем вместе с этноблогером Генрихом Немчиновым и художницей Светланой Качановой. Также в одном вагоне с нами едет 11-летний Вася. Он с мамой и братом из Москвы едет специально на День оленевода в Салехард. Всю дорогу нас развлекают фокусами и заряжают своим предвкушением праздничных зрелищ. Мы приехали в город Лабытнанги, сутки в пути, и вот нас уже встречает здесь Анастасия Витязева. Мы ее будем видеть первый раз. Но вот такой гостеприимный город Лабытнанги. Она приехала из Салехарда. До свидания, спасибо. Привет, Настя! Анастасия Витязева, коми-ижемка, выросла в Чуме в семье оленеводов. Настя охотно согласилась подвезти нас до Салехарда. Пока загружали вещи в ее машину, мы увидели, как наш маленький попутчик радуется снегу на Ямале. В Москве столько снега нет. Его праздник начался. С одной стороны, люблю снег, люблю зиму, с другой стороны, вот не люблю, когда вот такие ноги потом холодные все. Лабытнанги – это ханты название, переводится как 7 лиственниц. Из достопримечательностей это коми-деревня, которую мы сейчас будем проезжать. Это, Коми-деревня? Да, с чего начинался сам город. Там жили коми. Кстати, это 89-й регион. У нас коми 11-й. Чтобы попасть из Лабытнанги в Салехард, надо пересечь реку Обь. В зимнее время это сделать легко. Ледовая переправа лучше любого моста. На противоположном берегу нас встречает мамонт Митя, один из символов Ямала. Мы можем забраться даже на этот памятник мамонта. А где забираться? Только на бивень, да, получается? Погнали! Давай, раз, два, три. Вот это я, конечно, мощь. Вау! Здесь очень холодно еще. Салехард, основанный в 1595 году, единственный город России, расположенный на полярном круге. В этом месте установлена стела 66-я параллель. Здесь, в Салехарде, под стелой можно пешком пересечь полярный круг и загадать желание. Самое важное – закрыть глаза. Но это я сейчас сама придумываю. Но я загадала. Да. Я думаю, что сбудется. Мы же все-таки на Ямале. К месту проведения праздника на лед реки Поляпты мы добрались вечером. И это было лучшим решением, потому что мы успели спокойно пообщаться с оленеводами и хозяйками чумов. Мы сейчас находимся на подготовке к Дню оленевода в Салехард. Здесь очень холодно. У меня, мне кажется, перестает даже работать челюсть в какой-то момент. Я не знаю, как завтра мы здесь пробудем целый день, поэтому я понимаю уже, почему они в таких малицах. Здесь же неожиданно встретились с первым президентом Союза оленеводов в России. Здесь на Ямале сохранили традиционный уклад жизни. Это жилье. Живут они в чуме, используют оленей транспорт, ну и кочуют на большие расстояния. Оленеводы кочуют семьями, вместе с ними ребятишки дошкольного возраста. Самое главное в оленеводстве – это женщина. Женщина всегда должна присутствовать. Без женщины это уже не оленеводство. Поэтому я всегда говорю, прежде всего берегите женщину
и любите оленя. Не чум придет к цивилизации, а цивилизация придет в чум. Так и получилось у нас. Я первый раз на празднике. Вы первый раз на празднике, а я буду первый раз в чуме. Ну что, заходим. Иногда. Пока не прыгну. Вау! Мы сейчас воду ждем. Несмотря на то, что оленеводы ведут традиционный уклад жизни, жизнь становится современней и жить становится легче. Ну, мы вот попробовали один раз дедушкиной тарелкой попользоваться деревянной. Такая, если она единственная, значит, надо в ней и суп покушать, и потом чай попить. А сейчас все есть. И пластмассовые тарелки, и вот эти нержавейки. Все удобно, все легкое. Чем вы чистите зубы? Пастой выкинуть. Сейчас же все современное, я же говорю вам. Я просто слышала историю, что коренками с деревьев чистить. А, да, это есть ивовые, березовые. Из березы, например, использовали не только зубные палочки, еще для гигиены для женщины. Чистить посуду. Можно было использовать его для сушки вещей. Береза, она воду впитывает. А сейчас не пользуетесь? Не, сейчас же все уже современное. Сейчас же все есть. А можно я тоже вам помогу в подготовке к чуму? Вот тут мне тоже помогают руками. Видимо, настолько эффективная моя работа. Так. Чуть-чуть подправляют мою работу. Но мне кажется, что у меня очень здорово, да, получилось? Вообще отлично получилось. Я вам говорю, чум-работницы врать не будут. Если что, зовите. Хорошо. Возможно, даже чум смогу вам поставить. Жилье на время празднования Дня оленевода было трудно найти. Ажиотаж. Все гостиницы заняты. Мы не остались под открытым небом. Нас пригласил к себе главный зоотехник Терентьев Петр Михайлович. Сейчас мы еще будем пробовать замороженное мясо оленины. Это тоже в соль, да? Да. В соль. Я первый раз это пробую. Попробуйте. Что вкуснее, рыба или мясо? Боже, это так вкусно! Я никогда не думала, что я так скажу о мясе, потому что я не мясоедка. И я люблю фрукты, овощи, и вот все это вегетарианское. Кажется, я мало исправляю Светку Макарову. Это язык оленя. Это син. Хин? Что делать Син запил. с моим духовным воспитанием, если это вкусно? Я ем ухо оленя. Петр Михайлович не только нас принял, накормил, но и любезно согласился подвезти утром на праздник. Они ведь ходят. Никорен думает, ему надо цены грешонат. Никачо, gidem açımın sonun ekonomi. Doğru, sonun savli bir mole voletlandı. Duyuyor bir yok tepitsem. Сейчас отчандан, да, заезжался. Мне вилала масмиян сайкет, колокадит, чтобы валит. Сейчас ты месяц, наверное, он. У меня бегут мурашки, правда, опять по телу, потому что это какое-то невероятное зрелище. Здесь везде стоят чумы, оленеводы ходят. Мои белые штаны остались в рюкзаке, потому что очень холодно. Чуть-чуть отморозили пальцы, но ничего страшного в этом нет. Сейчас на празднике оленевода хотим найти наших земляков, коми-людей. Оказывается, чумы бывают разные. Среди множества чумов мы обнаруживаем кочевую часовню. Здравствуйте. Я 2 года жил в Привральском районе, в тундре, и очень часто приходилось совершать богослужение именно в чуме. То есть приезжаешь в семью, если оленеводы стоят, там, допустим, 2-3 чума. Выбираем один, также ставим иконы и совершаем молитву на празднике. Здесь наливается чай, проводятся беседы, звучит Евангелие на ненецком языке.
Вот это находятся святыни. Праздник День оленевода – это не просто веселое мероприятие. Оленеводы издавна собираются не ради развлечения, а есть здесь у них рациональный резон. Исторический вот этот праздник, он для того, чтобы оленеводы закупали товары себе, потому что в тундре же нет магазинов, поэтому тундровики приходили в город отпраздновать, во-первых, а во-вторых, закупиться бензином, едой, материалами для шитья, это раз, а второе, увидеться с какими-то родственниками, которые, допустим, кочуют в других районах, потому что между районами вообще там 1000 километров, и они не могут видеться так каждый месяц. А вот и снова Василий Стекольщиков. Тут куча всяких аттракционов, ларьки, тут половина продается, вообще все бесплатно. Можно чай в чуме попить, строганину тоже можно попробовать, все бесплатно. Ты в Москву когда поедешь, что ты будешь говорить друзьям? Чтобы ездили с нами в следующий раз сюда, потому что очень тут все хорошо. В Москве это 10 зим, считай. Тут все такое экзотическое для нас, жителей Центрального округа России. И олени, и катание, дегустации всяких блюд, которых мы никогда не пробовали. Должна быть какая-то рыбка, название не помню. Какой-то рекорд собираются ставить с этой рыбкой. Вот надо, главное, вовремя подойти и попробовать. На празднике большое количество людей, которые не только во время праздника проживают в чумах. С ними интересно беседовать, можно было зайти в чум и познакомиться с хозяевами. У вас такие красивые ровные белые зубы, чем вы чистите их? Как зубной пастой, щеткой. Что вы едите такого, что у всех оленеводов красивые зубы? Рыбу, мясо. Хочу знать секрет. Рыбу, мясо едим. Замороженные? Да. И кровь. На празднике можно было испытать и испробовать многое. Например, прокатиться на оленях или на снегоходе. Ну что, Ямаловс? Вау! Встречай гостицу Светку Макарову. Так, за что тут держаться? Я буду скоро рулить сама. Да, я готова. Мои щеки немного разъехались. Понятно теперь, почему у оленеводов большие щеки, потому что вы ездите на такой скорости, они у меня тоже раздулись. Так, все, а потом я решила сама поехать за рулем. Так, готовы? Вау, вот это да! Мамочка моя дорогая! Мама! Если что, я люблю вас! О боже, это очень круто! Чувствуешь себя повелителем всего мира? Стою, и мы проехали по палке. А можно потрогать оленей? Они кусаются? Привет. Мне кажется, что он боится сильнее меня. Да? Денис Тайшин, считающий себя потомком известного хантыйского князя Тайшина, не только прокатил меня на нартах, но и научил пользоваться хореем. Это такой инструмент для управления упряжкой. Это что, я, получается, оленями управляю? А почему они не идут? Сейчас Денис нас повезет на санях с оленями, а на обратной дороге я поведу сама оленью упряжку, так что погнали в это удивительное приключение. А они быстрые, ребятоньки. А вы знаете, палка-то тяжелая, хорей тяжелый. Она из березы сделана, прочнее намного. А сейчас можете подгонять их, и чтоб правее. Вот так вот, это направо. Сейчас обратно чуть потяните.
Мне затяните веревку, чтоб он не убежал. Кружок дали, не получилось вроде, пока собирались, а после уже объяснил, что к чему, и все, поехали прямо. Мастер-класс «Как заходить в чум». Правой рукой берете шкуру, поворачиваетесь вокруг своей оси, накрываетесь и заходите в чум. На день оленевода можно зайти в чум, вас угостят вкусным чаем. Люди сидят, разговаривают, беседуют. Северное гостеприимство. В тундре с недавних пор, кроме передвижных часовенок, появились передвижные садики для подготовки детей к школе. В тундре стоит чум, и там воспитатель с ними работает, готовит их. Ну, сейчас даже учатся специально в Санкт-Петербурге на кочевую школу. Чтобы работать, нужно иметь образование, чтобы знать, как в чуме. Это же не просто в школе проще, а вот в чуме все-таки тяжело же, надо уметь. Многие, потому что дети там язык русский не знают, они же на своем говорят, на ненецком, на хантейском. На дне оленевода был представлен мотофристайл. Спортсмены-экстремалы совершают прыжки не только на мотоциклах, но и на снегоходе. Даже оленеводы нашли это зрелище захватывающим. Из Москвы приехали в Салехард для того, чтобы... Ровно, именно так. Вот именно вот эти люди, вот мой отец, еще несколько спортсменов везли на борт 4500 километров вот это оборудование, вот, а мы летели на самолете. Для того, чтобы побывать в Салехарде, нас пригласили организаторы. Ну и наконец-таки увидеть салехардский народ. Сколько люди тренируются в этом? Всю жизнь. Чем больше, тем лучше. Такого не бывает. Ну, конечно, я с 12 лет профессионально выступаю, сейчас мне 37. Вы молодо выглядите. Спасибо большое, спасибо. Я надеюсь, в Салехарде еще сейчас немножечко подсухарюсь. За несколько дней вернусь, вообще еще пятерка в минус. Сейчас мы находимся на гастрономическом фестивале на дне оленевода. И здесь будет устанавливаться рекорд России. Одновременно будут жарить 120 килограмм ряпушки, а потом будет дегустация. Самый вкусный момент этого дня. Ну что, пойдемте смотреть? А по какому принципу отбирали людей, которые здесь сегодня жарят рыбу? Ну как, объявили, что лучшие повара города. Да, здесь лучшие повара города? Да. А вам за какой-то определенный период нужно это сделать еще? Одномоментно пожарить 150 килограмм рыбы. 150. А почему говорят 120? А это, наверное, уже в готовом виде она будет 120. Она же ужаривается. На Ямал в Салехард приехал главный редактор и основатель книги рекордов России, чтобы зафиксировать ямальский рекорд. А я могу, например, сказать, что я съем килограмм снега? Нет, по поеданию мы не фиксируем рекорд. То есть у нас есть определенный стандарт по фиксации правила, от которых мы отталкиваемся. То есть, ну, например, рекорд должен быть измеряем и выражен в цифровом виде с цифрами. Он должен быть объективным, не субъективным. То есть самый красивый человек не может быть зафиксирован. Рекорд должен быть побиваем. Желающих снимать здесь столько же, сколько поваров на этом фестивале. Вы посмотрите, сколько медиа приехали для того, чтобы заснять этот процесс. Вау, мы снимаем друг друга! Уехали, это Юрген ТВ, Сыктывкар, Республика Коми, Митани Чолем. У нас большая программа, большая. Приезжайте к нам в Республику Коми. Я был в Ижме, был на Лут праздник.
Зинаиде Павловне из Ижмы привет огромный. Зинаида Павловна, если вы меня помните, я вас помню. Она вас принимала? Да. Дивная женщина, дивная. Горка, да, вот на ней тоже был. Устильма, это все для меня не пустые звуки. Очень круто вообще. Будете в Коми, обязательно нам пишите, звоните. Вы как будто бы с акцентом каким-то говорите, вы что, вы иностранка, что ли? Коми-морка. Я знаю, как будет на коми, языке коми, знаю, как будет сахарная вата. Куди? Нет. Нет, я спрашиваю, куди тебя как? Сахарный вата. Ладно, ну мы с вами прям как земляки. Да? Свои люди. Да. По всей планете. Первые лотки взвешены. Прямо сейчас они отправляются на противоположный стол, где вы, наши дорогие зрители, можете угощаться долгожданной жареной ряпушкой. Ямальцы все же поставили рекорд России по жарке ряпушки. После взвешивания результат превзошел все ожидания – 161 килограмм. Новый рекорд России. А можно мне поджаристую? Самую поджаристую. Да, спасибо. Коми-ижемцы, живущие на Ямале, предпочитают брать в жены коми-ижема. Учитывая, что коми-девушек на Ямале не так много, парни готовы ехать за ними на край земли. Волисным бедром курасны в 2007 году. Заезжался транспорт изводится с волисным буранья, столько петисный так вот однолыжный буранья. Но мы одикси тернит им, но ими на икно встречать так кылысны, что курасны же важен. Будлавит каламася, кылысны, что ну я тоже выемесь и воиснес буранан бедраном 360 километров. Воиснес курасны имею чомин валия, маме все локон волиснес. На вот дикерка воиснес, киркан мекай чернитиснес, а потом воиснес чоми имела. А ты осет гусина? Чум сылы, да? Да. Но если за воз, да, муля воз 8 минут. У нас севереста. Ты артме кылдыш воджен, это длитая морца. Но только телефон я сакпедисный, телефон я спрятал чернитым, а морцами игнатат. Ты на семья чудо-мор? Да, счастливые браки, почему не счастливы? Чего минулом, потому что... Одно из соревнований на дне оленевода – бросание аркана, либо тынзяна, как здесь говорят, на хорей. Попытался научить меня бросить тынзян сын оленевода Сартетта Валентин. Оказывается, это не так легко. Меткость. Мое одно из самых главных качеств в моей личности. Ну что, поехали. Да. А во сколько лет учат разделывать оленя? Годам 14. Да? Это же рано. Ну, нормально, это не рано для тундры. На таких праздниках ищут себе пару. Женихи ищут невест, а невесты ищут женихов. Женихи, допустим, борются. Женщины видят, что мужчина, там, выигрывает в борьбе. Значит, он сильный, значит, он хороший муж, наверное. А как вы будете жену искать себе туда? Жену искать, не знаю, на дне оленевода, наверное, познакомиться. Серьезно? Да. Это такой современный Тиндер, да? Ну, или свататься ездим обычно в тундре. В соседний чум, где есть девушка. По каким критериям вы будете выбирать жену себе? Ну, чтобы умела шить, в тундре жить. Национальные виды спорта, как мы видим, это не просто зрелище для городских зевак. Это для оленеводов возможность присмотреться друг к другу и, например, выбрать невесту, а также узнать, на что ты сам способен и есть ли смысл невесте за тебя выходить. Садятся друг против друга, захват один, два захода на свою сторону. Либо человека перетянуть, главное, чтобы палка осталась у тебя. На праздничной сцене представляли костюмы народа Коми. Мы начинаем номинацию «Костюм народа Коми. Женщины». Приглашаем на сцену участницу под номером 1 Вакуева Татьяна Митрофановна.
поселок Белоярск. Женский зырянский наряд яркий и блестящий. Изводосны яслен паськем юга до меча. В дальней дороге женщин согревает молиться. Илыстуя ные сошоне де мальча. Мы познакомились с коми на Ямале и не ожидали, что их так много. Праздник стал поводом встретиться для многих коми и жватас, здешних и нездешних. Проходит мевла, видите, влюбила. Наш праздник продолжается в деревне Горнокнязевск. Там находится природный этнографический комплекс. Нас встретили угощениями: северной рыбой и ягодой. Для всех посетителей музея? Нет, только в рамках экскурсии. Можно заказать экскурсию, да? Да. А как называется? Провели традиционный обряд окуривания дымом. Эти ленточки после обряда очищения завязывают для того, чтобы было благополучие. Загадав желание, мы подвязали ленту на священное дерево и превратились на недолго в аборигенов тундры. Не тянет. Как будто бы ловим рыбу. Да. Как будто бы ловим птицу. Помню такое движение, когда оленя. А уже потом на обратном пути увидели оленей и решили, что это знак, что вернемся на Ямал вновь. И хочется верить, что это так.